В современную эпоху мировой океан оказался перед лицом множества разрушительных экологических бедствий, связанных с авариями судов, перевозящих нефть. Эти инциденты оставили неизгладимый след в морских экосистемах, вызвали огромные финансовые потери и побудили пересмотреть международные морские правила. Давайте рассмотрим самые значимые катастрофы в порядке их возникновения. Летом 2003 года танкер греческого происхождения Tasman Spirit оказался на мели вблизи Карачи, в результате чего произошла утечка примерно 35 тысяч тонн неочищенной нефти. Это происшествие стало беспрецедентным экологическим бедствием для Пакистана. Разлившаяся нефть нанесла серьезный урон прибрежной природе, испортила пляжи Карачи и подорвала местную рыболовную отрасль. Наиболее тяжело пришлось местному населению. Ядовитые испарения вызвали проблемы со здоровьем у тысяч людей. Множество рыбаков лишились средств к существованию, а туристическая сфера пережила глубокий упадок. У берегов филиппинского острова Гимарас затонул танкер «Stellar-1», перевозивший свыше 2 миллионов литров промышленного горючего. Катастрофа привела к обширному загрязнению прибрежных вод и береговой зоны. Наибольший урон был нанесен мангровым лесам и коралловым рифам, ключевым компонентам местной природной системы. Последствия разлива затронули более 40 тысяч жителей региона, зарабатывавших на рыбной ловле и обслуживании туристов. Очистительные работы растянулись на несколько лет и потребовали колоссальных денежных вложений. В конце 2007 года у западных берегов Южной Кореи танкер Hebei Spirit столкнулся с плавучим подъемным краном, что повлекло разлив более 10 тысяч тонн сырой нефти. Это стало самым масштабным экологическим бедствием в истории государства. Нефтяное загрязнение охватило свыше 375 километров прибрежной полосы. Авария особенно сильно ударила по местному рыболовству и морскому хозяйству. Пострадали хозяйства по выращиванию устриц, морских водорослей и другие объекты морской культуры. В устранении последствий приняли участие более миллиона добровольцев, что стало уникальным примером общественной сплоченности. Столкновение малайзийского нефтяного танкера MT Bunga Kelana-3 с грузовым судном привело к утечке примерно 2500 тонн неочищенной нефти в воды Сингапурского пролива. Несмотря на сравнительно небольшой объем утечки, ее воздействие оказалось значительным из-за оживленного морского движения в этом районе и особой экологической уязвимости местных акваторий. Происшествие затронуло территориальные воды 3 стран – Сингапура, Малайзии и Индонезии, что потребовало сложного межгосударственного взаимодействия для преодоления последствий. Особенный ущерб был нанесен прибрежным мангровым зарослям и местам обитания исчезающих морских видов. Несмотря на то, что MV Wakashio был грузовым судном, а не нефтяным танкером, утечка топлива с него превратилась в одно из самых разрушительных экологических бедствий в истории Маврикия. Когда судно оказалось на мели у берегов острова, в океан вылилось около 1000 тонн горючего, что привело к масштабному загрязнению прибрежной зоны и пляжных территорий. Наиболее серьезный ущерб получили коралловые рифы и мангровые заросли, уникальные природные системы, играющие ключевую роль в поддержании биологического разнообразия этого региона. Катастрофа нанесла тяжелый удар по туристической деятельности Маврикия и местному рыбному промыслу. Отдельного внимания заслуживает история с танкером FSO Safir возле побережья Йемена. Это судно, служившее плавучим нефтехранилищем, находилось в критическом состоянии несколько лет из-за продолжающегося в стране гражданского конфликта. В 2023 году была реализована комплексная международная операция по предотвращению возможной катастрофы. Более 1 миллиона баррелей нефти были успешно перемещены на другое судно. Этот инцидент продемонстрировал необходимость упреждающих действий и глобального взаимодействия для предотвращения экологических бедствий.
Возможный разлив нефти мог стать беспрецедентной морской экологической катастрофой. Крупный разлив нефтепродуктов привел к загрязнению российского Черноморского побережья после того, как два устаревших танкера были разрушены мощным штормом. Нефтяное загрязнение охватило более 60 километров береговой линии. Инцидент начался, когда российское судно «Волганефть-212», транспортировавшее свыше 4000 тонн нефти, разломилось надвое во время шторма в Керченском проливе. Стихия вынесла значительные объемы нефти на берег, превратив живописные пляжи в загрязненные, почерневшие территории. По данным российских государственных источников, суда перевозили в совокупности 9200 тонн мазута, из которых примерно 3700 тонн попало в воды Черного моря. Катастрофа с «Престиж» — это бедствие, одно из самых печально известных в новом тысячелетии, случилось около берегов Испанской Галисии. Во время шторма корпус танкера «Престиж», на борту которого находилось 7000 тонн мазута, получил повреждения. После 6-дневного дрейфа судно раскололось пополам и ушло под воду, что привело к масштабной экологической катастрофе. Нефть распространилась на 2000 километров прибрежной зоны 3 стран – Испании, Франции и Португалии. Экологический ущерб достиг многих миллиардов евро. Катастрофа унесла жизни множества морских птиц и других обитателей океана. Местное рыболовство оказалось парализованным на протяжении нескольких месяцев. Борьба с последствиями продолжалась более десятилетия, а восстановление природных систем не завершено и сейчас. Исследование крупных танкерных происшествий нашего века позволяет сделать ряд существенных заключений. Человеческий фактор продолжает оставаться ведущей причиной аварий, невзирая на технологический прогресс и усовершенствование систем безопасности. Воздействие нефтяных разливов на окружающую среду носит продолжительный характер и может наблюдаться на протяжении десятилетий после происшествия. Материальные потери от подобных катастроф зачастую многократно превышают затраты на профилактические меры безопасности. Международная кооперация является определяющим фактором в предупреждении и устранении последствий нефтяных разливов. В качестве реакции на эти происшествия мировое сообщество предприняло следующие важные шаги. Усиление требований к построению танкеров, включая обязательную установку двойного корпуса, модернизация навигационных систем и методов отслеживания перемещения судов, совершенствование международных протоколов реагирования на чрезвычайные ситуации, ужесточение контроля за техническим состоянием и профессиональной подготовкой экипажей. Данные меры привели к заметному сокращению числа серьезных аварий, однако вероятность крупных нефтяных разливов сохраняется. Непрерывное совершенствование технологий и методик предотвращения аварийных ситуаций остается ключевой задачей для международного морского сообщества.